95% людей думают, что камин в доме – это очень дорого. Но есть оптимальное решение – это отдельно стоящая печь. Что в ней здорово? Стоит в разы дешевле камина, монтируется даже в готовом доме. Установка занимает буквально один день, десятки вариантов дизайна и мощности. И при этом вы получаете главное – живой огонь, настоящее тепло, ту самую атмосферу дома. Иногда одна такая печь делает весь интерьер. А вам нравится такое решение?